Сегодня я расскажу вам о очень распространенной проблеме, которая возникает с цепочками, на которых устанавливается замочек под названием шпрингельный или в простонародье бублик. Эти замки идут с завода, не паянные, с непаянным колечком, их не паяют. Поэтому очень часто это кольцо разгибается, что приводит к потере цепочки. Как этого избежать? Решение очень простое. Снимаете с колечка цепочку и одеваете ее напрямую на замок. С одной стороны кольцо и другое кольцо. Точно так же одеваете. Все, цепочка застегнута. Все, решение очень простое и надежное. Теперь вы точно не потеряете цепочку. С колечком этим можно сделать все, что угодно. Можно его срезать, можно загнуть, в принципе, можно оставить точно так же. Всем благодарю за внимание. Всего доброго.